Возвращение! Скрыты во тьме! Королевский двор. Эти жалкие, беспомощные боги прячутся от гибели под ветошью пространства и времени. Самодовольных глупцов космического королевского двора ослепляет собственный свет. Здесь, во тьме, я, наконец, вижу. Тьма пожирает! Я разорву ткань реальности! Космический двор созидает, мрак поглощает. Все еще терпишь двуличный космический двор? Страдай в безмолвной пустоте. Оковы тьмы! Маска из света скрывает тьму в моем сердце. Алчные руки сдирают фальшивый лик, но под ним пустота. Пустота приносит ясность. Тьма подчинится моей воле. Ты предвестник, Трэш, а я та тьма, которую ты предвещаешь. Космический двор обрек тебя на смерть, Мордекайзер. Вернись и напомни им, чего они так боятся. Теперь ты ничто. Движение космоса изящно в своей сложности. Истина освободится и расцветет во тьме, вдали от лживой прелести света. Темная звезда летит сквозь пространство и время, поглощая все на своем пути. Подчинив ее, я буду править Вселенной. Грандиозно! Зират, дитя моего коварства, склонись перед королевой или канешь во мрак. Прозрение в разрушении. Смирись с неизбежным. Из праха погасших звезд родится новое королевство. До королевского космического двора не было ничего. Вселенная была свободна от несовершенства творения. Я верну этот лист к первозданной чистоте. Есть только пустота. И эта пустота — я. Рвение, амбиции, голод. Тебя ждет забвение. Все покорятся темной королеве. Я сотворю твою смерть. Горизонт событий! Ах, божественная сила разрушения. Коалесценция. Я сбросила оковы звездного света. Наши судьбы связаны. Забвение! Недалеким смертным не понять наши космические замыслы. Воплощенное разрушение нельзя уничтожить. Ты в моих руках. Позитивный настрой не в моей галактике. Шепот никогда не утихает. Тьма связывает Вселенную. Природа не терпит мусора. Время творения прошло.
разрушение придаст Вселенной новую форму. Дезинтеграция! Смертные собирают звезды в созвездие, но не желают видеть окружающий их мрак. Огромное пространство дает пищу для размышлений. Звезды против тебя. Я священный сосуд, не знающий слабости и сомнений. Никто не услышит твой крик. Ты ничто перед космосом. Твой тусклый свет меркнет перед моими планами. Склонись перед королевой. Ты тоже это слышишь, Джин? Слышишь трубный глаз темной звезды? Узри сингулярность! Пусть умолкнет шум творения и разойдется ткань бытия. Наконец-то все затихло. Склонись перед королевой. Сгинь в пустоте. Вечное противостояние творения и разрушения. Я больше не буду скрывать свою тьму. Мерцание бесконечного космоса. Все сущее стремится к хаосу. Раньше я боялась шепота во тьме, но теперь я слышу, что тьма сулит мне возвышение. Моя сила выше твоего понимания. Ну и работенка. Немой космос поглотит тебя. Хватка бездны! Темная звезда растет. Ее сила во мне. Склонись пред истинным величием, лже-королева. Ха! Мрак мешает обзору. Загляни в бездну и возрадуйся. Гравитационный колодец! На колени, слуга темной звезды. Сотри фальшивую реальность, и в чернильной тьме ты увидишь меня. Тишина и простор подчиняются прихотям богов. Вселенной не хватает тьмы. Ты просто букашка перед ликом темной королевы. Темная звезда зовет. Я создала тебя, чтобы ты сокрушил все преграды, Мальфит. Подчинись, или погибнешь. Я уничтожала галактики силой мысли, а ты? Ты вообще кто? Взорвись! Временная дисперсия. Ха! Все твои молекулы сожмутся в сингулярность. Истинный порядок — это хаос. Боги боятся трэша и склоняются перед Эш, но скоро я стану королевой. Навожу порядок в мироздании. Творцы слишком высокомерны.